Сука, почему ты не сказал то, что нужно делать эндоскопию? Стой! Представь, ты молодой пацан. Накопил на BMW M5 F90 и у тебя задиры в цилиндрах. Не переключайся, чтоб не было вот так вот. Надо позвонить вот так вот. Kim Power Performance. Всем привет, дорогие друзья. Это выездная эндоскопия, диагностика двигателя и все в этом роде. Вот такая вот эндоскопия. Чуть позже я заказал, чуть позже придет лучше. Поэтому, что, давайте посмотрим цилиндрики. Все, дорогие друзья, эндоскопия проведена. Все, зеркало, нету никаких задиров, прогоревших поршнев. Просто, как говорится в нашем руссконародном языке, это целка. Дорогие друзья, машина немалых денег стоит, поэтому лучше сделайте, чем потом жалеть, как я.